Представители законодательных органов 15 стран собрались на третьем форуме Евразийской группы по противодействию отмыванию преступных доходов и финансированию терроризма. Участники обсудили в основном общие для наших стран наднациональные риски и угрозы финансовой безопасности. Так, делегат из Беларуси отметил о полной цифровизации экономики и принятии соответствующих законов по безопасности экономической деятельности. Республика Беларусь после подписания декрета президента Республики Беларусь 21 декабря 2017 года номер 8 о развитии цифровой экономики совершила, можно сказать, небольшой прорыв, узаконив процессы майнинга, купли-продажи, дарения и даже наследования цифровых знаков, предоставив беспрецедентные налоговые льготы участникам парка высоких технологий и предоставив большие возможности физическим лицам. К усилению борьбы против отмывания денег призвал генеральный директор Бюро по противодействию отмыванию Народного банка Китая Бао Минкио. По его словам, формат встречи дает возможность обсудить такие направления, как интернет-мошенничество, реализация криптовалюты и безопасное использование новых технологий. Финансирование экстремизма и терроризма, отмывание преступных доходов, коррупционные проявления, незаконный оборот наркотиков при использовании новых технологий. Эти риски имеют глобальный характер. Очевидно, что противостоять им можно только сообща, объединив возможности национальных систем противодействия отмывания денег и финансирования терроризма, а также гармонизировав законодательство. В свою очередь, заместитель председателя Совета Федерации России Николай Журавлев заявил, что необходимо работать над синхронизацией законодательств разных стран, чтобы успешно противодействовать финансовым преступлениям. Он отметил, что формат форума постоянно развивается, расширяются составы делегации, принимают участие руководители финансовых разведок и финансовых регуляторов. А вызовы у нас появляются с каждым годом все новое, все больше становится виртуальных мошенничеств. Мошенники уходят в интернет, финансовые пирамиды, дроперы и так далее, и так далее. То есть постоянно расширяется инструментарий мошенников. И, конечно, мы этим вызовам должны быть готовы, и наша финансовая разведка должны быть готовы, и постоянно изобретать новые механизмы противодействия этим преступлениям. Вице-спикер Жогорку Кеңеша Нурламбек Азыгалиев отметил, что растут объемы электронной коммерции. Ее развитие имеет огромный потенциал для бизнеса, но есть и обратная сторона, которая будет привлекать преступные сообщества и мошенников. Я думаю, что основная цель сегодняшнего форума – это встреча парламентариев. В первую очередь, конечно же, мы должны развивать наше межпарламентское сотрудничество. На данной площадке мы сейчас обсуждаем, меняемся опытом, своей практикой, своей законодательной системой, в каждой законодательной системе, как можно противостоять, противодействовать развитию финансового терроризма и легализации отходов. Третий форум проводится в рамках пленарной недели Евразийской группы по противодействию отмыванию преступных доходов и финансированию терроризма. Уже завтра на пленарном заседании, где примет участие глава Кабмина, будут обсуждаться меры по борьбе с трансграничной преступностью, национальный и международный опыт выявления и предотвращения рисков и угроз. Эрмек Куренкеев, Эльдар Анарбеков, ЛТР Бишкек.